Майже місяць координаційний центр волонтерів Олександрійщини збирав гроші на придбання тепловізора для 34-го добровольчого батальйону територіальної оборони. У цьому батальйоні несуть службу близько 35 олександрійців. А сам тепловізор передадуть на перший блокпост, що знаходиться під горлівкою Донецької області. Дешлі до завершаючого логічного моменту, коли наконец у нас в руках з'явився той прибор заботам, я яку... котором. Жил наш координационный центр практически месяц. Когда Сережа к нам пришел через неделю после того, как мы открылись, и сказал, рассказал о своем брате, рассказал о том, как его брат несет службу на первом блокпосту в 34-м батальоне, ну, мне лично казалось, купить тепловизор это что-то из области очевидного невероятного. Потому что такая огромная сумма ну, для нас на тот момент, после недели работы казалось просто невозможной, но сложилось так, что мы рассказали об этой истории благодаря корреспондентам, благодаря журналистам всему городу и добрые люди в нашем городе есть, они откликнулись, они нам помогли и вот мы приобрели вот этот прибор. Сейчас я вам его покажу. Вот такая вот штуковина, которая стоит 56 тысяч 50 гривен. Вот, казалось бы, она состоит из пластика, стекла, электроники. А по моему мнению, этот прибор состоит из добрых пожеланий, отзывчивых сердец, из э, молитв за жизнь этих ребят, которым он будет предоставлен. Розпочалася ця історія з того, що брат захотів допомогти брату й іншим захисникам в зоні АТО. Сергій Іщенко звернувся в координаційний центр волонтерів, аби усі разом вони зібрали гроші на тепловізор для 34-го територіального батальйону, де несе службу його молодший брат Константин. Без этих людей ми б самі не зібрали на тепловізор ніколи. Тепловізор дуже важливий. Не только для моего брата, там есть еще ребята, которые служат От тепловизора, зависит, вернутся они назад или нет. Всем большое спасибо, и я ваш должник. Спасибо. Свій внесок в придбання тепловізора зробило чимало олександрійців. Це і підприємці, котрі жертвували по кілька тисяч гривень, і пенсіонери несли з пенсії по 100 гривень, і діти, що принесли свої заощадження у розмірі 7 гривень 50 копійок. І навіть прикутий до ліжка молодий чоловік теж зробив свій внесок в порятунок наших військових. Тут, там тітка дала гроші, я свої відкладаю зарплати, друзі допомагають, і так, і так, і так. В інтернеті розмістили. позвонил человек, говорит, здрасте, здрасте, я там видел пост, вы собираете деньги и теплые вещи ребятам на Заедьте, пожалуйста, заберите, у меня есть две пары бедц только я не ходячий. я как-то в суете это пропустил, не ходячий, ну, не ходячий как-то, промелькнуло и все. Он назвал адрес, я заезжаю по адресу, захожу к нему. Картина страшная. Человек Инвалидом назвать его язык не поворачивается, потому что больше здоровых инвалидов, чем он привязан к кровати. Человек с травмой позвоночника 90-го года рождения, молодой парень. Жить еще не начал. Он лежит на кровати. Я протягиваю руку. Привет, привет. Я в шоковом состоянии, я не понял. Он позвонил, как? Он вообще не двигается. У одна рука рабочая, и та, ну, она только в плече двигается. Он протягивает руку с трудом из-под одеяла. Я не умела пожал ее так. Дыхание в горле забило, я слова не могу сказать. Он говорит, там в коридоре в пакетах э, стоит две пары берц, и на столике лежит 100 гривен. Тут уже все, тут э, я вообще дар речи потерял, потому что мне так стало неудобно и тяжело. Человек в таком состоянии, он участвует в сборе денег на тепловизор абсолютно чужим для него людям. Хотя ему самому нужна помощь намного больше, чем ребятам даже в АТО. То есть мы сейчас с этим парнем держим связь постоянно. Это Максим Смеян. Он очень нуждается в лекарствах. Потому что комплект лекарств у него очень дорого, выходит там порядка 900 гривен. У него пенсия 1200. За квартиру надо заплатить, сиделки надо. Мама у него на заработках постоянно, живет он с сиделкой, зависит от нее. Завдяки спільним зусиллям волонтерів, небайдужих олександрійців і жителів інших областей була зібрана чимала, але така необхідна сума. Цей тепловізор допоможе військовим на блокпості вночі за кілометр побачити ворога і захиститися. На даний момент по заотношенню ціна качество являється самим і доступним тепловізором. Хоча він по маркировке не идет как военный тепловизор, он идет как охотничий, бытовой. То есть охотничий бытовой тепловизор не рассчитан для ведения военных действий, но он влагостойкий, пылестойкий и антиударный. Волонтери і надалі будуть допомагати нашим солдатам продуктами харчування і одягом. Звернутися за допомогою чи принести пожертву може кожен. Офіс координаційного центру волонтерів знаходиться за адресою вулиця 50 років жовтня, 12.